Привет, подписчики. Короче, вот сколько ездили с нашим шатром, сколько, 5 выездов уже, да? Никогда, это 6-й, да. Мы купили его, получается, в этом сезоне. Вот, крышу проверили, вот мы одевали чехол-накидка, да, вот она здесь фиксируется вот так по кругу. Вот, держит все, водичка больше не капает, так что рабочая штука. Вот, и к чему веду разговоры. Первый раз мы в него постелили его пол, он идет с ним в комплекте, он, получается, ты бросаешь его, он сам идет с небольшим заворотом, получается, вот так, чтобы сюда ничего не налетало. И фиксируется, получается, вот здесь к самому шатру пришиты колечки такие, а здесь пуговки. Ты фиксируешь. И мы хотим сказать, что намного уютнее. Так, зашел. Все. И намного приятнее вот так вот ходить. Пол толстый, он типа, я не знаю, как правильно называется, армированный или как он называется. Мы даже стулья ставили всем весом, да? Ничего. Все лежит в чистоте, дождь шел. Снизу, если где-то что-то подтекало, все сухо, хорошо, поэтому рекомендуем. Ну, в шатре у нас все как обычно. Если кто не видел, может кто-то новенький будет смотреть это видео. У нас вот такая вот кухня, бергер. На ней плиточка двухкомфортная, Натурхайк. Здесь у нас зафиксирован баллон, тоже в чехле Натурхайк. Вот, чтобы газ не замерзал, не перегревался. Здесь у нас стоит термосумка 40-литровая, холодильник компрессорный. Питается он от ватика. Уже 3-й день стоим. От ватика сейчас на солнечной панели на зарядке стоит. Будет подзаряжаться. Чехол идет вместе с ним. Вот такая вот штука. Побыстренько. Мы даже еще клееночку не снимали. Беспроводная зарядочка. Включается вот так, нажал. Все, вот она загорелась. Сюда телефон кладешь. 10 ватт. Быстро заряжает. Ручечка. Здесь. Сейчас вспомню, как включается. 2 нажатия. Вот такой вот фонарь. Очень мощный фонарь. Вот. Одно вроде бы долгое нажатие. Аварийный фонарь включается. 2 автомобильные розетки по 15 ампер, 12 вольт. Вот. Можно 2 холодильника, получается, подключать. Все герметичные, вот эти крышечки. Вот. Дальше. Вход для солнечной панели, ну, либо для его стационарной зарядки. И быстрая зарядка сюда, до 100 ватт. Вот эта зарядка, что сюда подключается в комплекте идет, она 40-ваттная, заряжается он 7 часов от нее. Вот. И вот такие вот выходы еще есть, мы именно никогда не пользуемся. 2 USB-шника. Вот. И вот этот выход, на нем можно делать 12, что-то 14, 16, 18, 20 и 24 вольта. Здесь вот так вот кнопочку зажимаете. Покажу. Зажал. И начинаешь прибавлять. 16, а другой шаг 20 и 24. Он может выдавать с этого выхода. Там проводок идет в комплекте. Подбираешь, короче, напряжение на любое, которое вам надо. Потом, чтобы выключить этот преобразователь, задержали, все. Вот, 2 USB-шника. И вот еще что хотел сказать по поводу вот этого Type-C-шного выхода. Он, так как и заряжает отсюда, также, короче, он отсюда и отдает. То есть можно отсюда ноутбук питать вот с вот этого выхода. Он, как сказать, реверсивный. И туда, и обратно может. И вот с ним в комплекте идет чехол. С ним идет в комплекте зарядка автомобильная от сети. Ну, от автомобильной сети в комплекте с ним идет. Идет адаптер 220 вольт, чтобы заряжать. Идет проводок, вот, который отсюда типа может выдавать эти 24 вольта. И вроде бы Type-C на Type-C в комплекте. И вот так вот потом берешь холодильничек, подключаешь. И вот это вот выход у нас с солнечной панели. Вот сюда подключаешь солнечную панель к нему. Все, и мы видим, что у нас пошел заряд солнечной панели. Солнечная панель у нас стоит там на берегу. Этот доширак ездил с нами в том году 12 выездов. И в этом году 6-й выезд. И вот из-за того, что дождь, готовить ничего так не хочется. Сыр влажно по-быстрому. Ем доширак с сосисками, которые вчера жарили на мангале. Приятного аппетита. Ай, вкусняшка. Все, погода настроилась. Мы немножко прибрались, посушили, помыли посуду. Денис вот снова панель устанавливает. Не опять основа. Я сказала снова. Я вот сейчас достаю казан. Будем делать пельмени во фритюре.
и рыбу. Так, соорудили мы себе вот такую вот фритюрницу. Ну, унесли с шатра, чтобы в шатре там не брызгать ничего. Унесли с шатра. Вот наша плитка. У нас есть вот такая вот кастрюлька в наборе. И мы купили вот такую вот отдельно сеточку для фритюра. Сейчас нальем туда маслица, закипятим масло и будем вот так вот жарить. Поставили ветрозащиту с Бергера. Будем первый раз пробовать. Открыли. Я думаю, на высоту ситечко надо наливать. Да. Хотя пельмени же они еще... короче, все. Вот примерно вот так масло надо наливать. Да. Все полностью. Сколько есть. Так, сейчас ждем, когда закипит. Давай. Посмотрим, что получится, не знаю. Ну. Так, ну что, процесс пошел. Масло кипит. Пельмешки готовятся. Разбухли. Должна быть вкусняшка, да? Это мое любимое блюдо. Я очень люблю жареные пельмени. Такая вот у нас погода. Распогодилась чуть-чуть. Красота. Да и только. Сегодня какой, третий день? Мне кажется, неделя уже, но похоже, что третий. Да, третий. Сегодня пятница? Третий. Блин, ну так круто. И не хочется вообще еще пока думать. Да. Так. Нарезали овощи. Все, нам нужны будут вилочки, чтобы есть пельмени. Да. Кись. Ау. Хорошая уже. Да. Уже это потемнело даже. Да. Можем один достать попробовать. Они по-любому готовы. 100%. Давай. Мое любимое блюдо. Так, ну что, эту штуку куда? Эту, наверное, в воду сразу куда-то надо. Да. Или потом уже, да? Потом после рыбы, да. Да. Тогда я опускаю ее сюда, да? Угу. Пробуем. Пробуем, да. Пойдет? Пойдет. Самое главное это тесто. А тут немножко не такое. Вот тут мы едим, которые сибирские, коррекцию, иркутские. Вот у них идеальное тесто. Угу. Там и мясо, и тесто хорошее. Слушай, вот они сейчас чуть подостыли, вкусные. Да? Угу. Как закуска отличная. Угу. Так, следующая у нас пошла мойва. Должна быть хрустящая. О, кошка у нас пришла к машине. Где она? Под Красивая? машину залезла. Не, хвост только увидела. Сейчас пойду посмотрю. Может, и не кошка? Кс-кс-кс. У нас рыба есть, иди сюда. Ладно, потом придет. Оставили ей рыбки. Ест. Надо ей отдать остатки. Это она и в прошлый раз была. Это местная кошка какая-то. Не бойся. Не бойся, не бойся. Возвращайся. Все, я ухожу. Все, молодец. Давай, иди кушай. Мы тебе еще рыбки дадим. Красивая такая. Да, сначала испугалась меня, отбежала. Ну, видимо, видит, что опасности нет. Вернулась. Но она такая шуганая, на все реагирует, на все звуки. Ну все, приятного аппетита. Такая красоточка. Что там, подлещик? Да, побольше, чем вчера. Ага, сейчас иду к тебе. Дождался. Хорошо клюнул.
Да, я слышала, но, блин, не успела. Я вам посуду мыла. А, красавчик. Подожди, не прыгай. Хорошая у нас прикормка. Отпускаем нашего красавца. Дружочка. Батю за ним. Губа у него. Да, Сергей Анатольевич? Пошел. Оп, оп. И первого, конечно. Блин, надо подальше. Здесь вода зеленая очень. Пойдет же, я думаю. О, пошел. Все. Сегодня что мы вот это открываем? Это сухпайок. Сейчас будем смотреть, чем кормят. Срок годности у него заканчивается в 9 месяце. Посмотрим, чем сейчас. Так, что у нас здесь внутри? Салфеточки. Дальше кофе. 2 майских чая. Повидло яблочное. Напиток молочный сухой. Это что у нас? Сахар, разжигающие таблетки, разгоратель портативный. Ну и здесь типа как плиточка. Оно так здесь сгибаешь, ставишь, вот эта плиточка становится. Сейчас, наверное, так что-нибудь сделаем. Шипучка. О, буду запивать. Паста шоколадная ореховая. 3 ложки. Витамины какие-то. Нифига. Вот витамины даже кладут. Да. Дальше. Это что-то более интересное. Печёночно-сливочный паштет. Икра кабачковая. Говядина тушеная. Говядина с зеленым горошком и морковью. В принципе, в магазин можно больше не Каша ходить. перловая с говядиной. Это ты любишь? Блин, я сейчас попробую кашку тушеную. Так, Соль, перец, соль. соль. Ну, это эти обеззараживание воды. А, это вот как раз для Да. чистки воды. Это что? Спички. О, ничего себе. Такие, Какие? которые типа не тушатся. А. Это спички. Водоветроустойчивые. Это галеты. Ну, это как печенье, да? Да, ну, как хлеб даже больше. Армейские. Да, вот такой вот сухпайок. Ее же надо приоткрыть, да? Да. Как икра? Как будто в Калининграде только вот выловили семгу. И Ну, достали. это кабачковая. А, да? Не отличишь, да, Не скажи? отличишь? Угостишь меня? Ты такой любишь. Спасибо. О, Что? а что за запах? Как будто они 3 года лежали в Носками носках какими-то, каких-то. Не, не хочу. Опять волна. Давай, конечно, нифига себе. Давай, только честно. Честно. Разогрелась она вообще? Да. Ну так, с одной стороны хорошо разогрелась. Ну вот с нее и попробуй. Я же люблю перловку, ты же сама знаешь. Я знаю. Перловка плотная очень. Можно я скажу без слов? Кто там говорил, что надо без музыки отдыхать? Мы пытаемся, честно. С другого берега музыка играет. Да. Сидим, отдыхаем. Сегодня пойдем пораньше спать. Фидер на ночь закинули. Может, что-нибудь и клюнет. Пойдем отдыхать скоро, да? Да. Костер не будем жечь. Что-то переборщили с костром. Заливаем. Вот так горит сырая сосна. Кто поверил, что мы сегодня без костра? Денис порубил
сырую сосну еле затушили. Сначала он разгорелся, выше него был. Мы, ну, естественно, испугались, тут деревья. Вот, и 3 или 4 ведра он воды вылил, чтобы успокоить. Так что сидим. Ну, походу, спать еще долго не будем. Не поближе. Типа она на меня прыгнула. Она реально на тебя смотрит? Она очень противная. Она вот такая зеленая, с этими пятнами противными. Дышит так. Да, она реально на тебя смотрит? Да блин, она задолбала, я боюсь ее. Где кошка? А вон она, а там. Где? Вон она там. Она. Кс-кс-кс-кс. Иди сюда, здесь лягуха. Она вообще на кыс-кыс-кыс, она убегать начинает. А лягуха, короче, к нам прискакала, она думает, что мы ее защитим. Кошка у нас охотница, да? Да, вообще. Приятного аппетита. Ты что тут намазала это? Да. Сначала по бутербродику. Думаю, что мы не голодные были, правильно? Какой твой? Такого я еще не видела. У него еще солнечные батареи впереди. Наверху стоят. Смотри на корабль. Такая вот вкуснятина. Им что отдадим, может, они жарят? Или это маленькая, да? Не знаю, ну дать ведро, положи, спросим. Давай. Так, будем готовить картошечку сегодня в афганском казане с тушенкой. Тем более от городской Тушенка домашняя. Родители Дениса нам сделали. Они и говядину делают, свинину делают, и вот куриную. Мы хотели курицу взять, но решили не заморачиваться, потому что с тушенкой проще. Так, походу тут помощь нужна будет. Так, одна готова. Очень жила, ты молодец. Легкая на подъем. Ну, блин, я просто Вау. на удаленке дома сижу, я вообще никуда не выхожу. Мне это вообще в кайф. Она работает с компьютера здесь. Да. Ну, Что не делать видно, будем? это А это курица. Да? Да. А это свинина? А это, походу, свинина. Давай на курицу, наверное, да? Да, вот там, Свинина очень да, конечно. вкусно пахнет. Свинина? Давай От свинину. городской Ну вот, суеты-то вот прям очень на вкусно. Да, я тебе говорю, чтобы ты Я уже... ебать, Если открыл уже, Да. да? Это отнесу в холодильник, да? Ага. Еще, чтобы побольше было, да? Мгм. Что мало мяса. Так, свинина и открывашка здесь. Блин, открывашка я вот не умею открывать. Мы же тогда выяснили, что это у нас это плохая открывашка, она очень хреново открывает. Все, снимаем. Вот просто картошечка, вот смотри. Она, смотри, она чисто как масло. Да, да. Понимаешь? Морковочка, смотри. Смотри, морковочка. Вот. Оп. Морковочка. Лучок здесь. Лучка же много. Чеснока. Чеснока. Тоже. Это мы любим все. Ай! Ну что, какие эмоции по еде? Ну, если сравнивать с армейским пайком. Ой,
Я не знаю, как там говорят, белиссимо, да? Угу. У меня эмоций нету. Вот на самом деле, наверное, во всех других видео там такой прям ва-ва. Здесь у меня эмоций мало, потому что я вот расслаблен, я не спешу отдыхать. В этот раз я вообще никуда не спешу. Пошли на родник набрать воды. Вот так надо. Сможешь подержать? Да. Родничок. Легко и просто. Люди сюда приходят тут кружками, набирают. Он не глубокий, а с таким насосиком вообще идеально. Чистая вода. Доброе утро. Денис поспать решил подольше, а я вот начала делать завтрак. Сейчас яишенку сделаю с бекончиком. Готовила. Чайничек стоит. Заварю ему кофе, себе чай. И пойду будить его. Будем завтракать. Вот она. Балдежит. Прикольно? Да. Только небо такое хмурое надо мной. Дождь идет. Сейчас у нас скоро будет. Все затянуло. О, там вообще ничего не видно. Блин, смотри, как сильно. Поставил сразу, пошло. Ага, сразу же, мгновенно. Дает право на работу и ведение бизнеса в Испании. Важный момент. В прошлых интеграциях мы уже рассказывали, что в Испании скоро могут закрыть программу ВНЖ инвестора. Поэтому... Короче, сидим. Про чужие можно, а про свои... Третий час уже идет дождь. Сидим в шатре. Свет горит. Тепло. Смотрим видео на телефоне. Горелочка там. Все нормально. Теперь шатер нас держит дождь. Да. Все-таки этот тент накидка. Накидка, да, помогает. Помогла. Отдыхаем. И сидим, смотрим видео, интервью. Так, ну вот, спустя 3 часа выходим. Дождик еще маленький идет, но уже можно выходить. Мангал зато сам помылся. Ну как тебе на закате? Ой. Я не знаю таких слов, как описать. Вот это вот. После дождя, да, свежо, хорошо. Так, ну а вот так мы греем картошку, которую сегодня днем приготовили, не стали ее сразу доставать из фольги. Вот, и сейчас будет вкусная теплая картошка, как будто только приготовили на мангале. Как Олег? Олег, да? Олег, да. Он сегодня съездил с утра на рыбалку, пока мы еще отдыхали, или уже не отдыхали, неважно. В общем, наловил рыбы, сейчас накоптил, вот. Мы сейчас попробовали только по плавничку, очень вкусно. Сейчас будем дальше кушать ее. Рыба огонь. А какая это рыба, Зай? Лещ. Это лещ, да. Вот мы тоже лещей ловили, но поменьше.
Вот, и они тут крупненьких таких наловили, накоптили, нас угостили. Так что передаем привет Олегу и Наталье. Вот, классные тоже ребята. Хорошо отдохнули вместе. Спасибо за рыбу. Вот, сегодня они уезжают, мы еще остаемся до завтра. Так что сейчас проводим их и будем дальше отдыхать. Прощаться, ну как, не прощаться, а говорить до свидания этому месту. Вот у нас сегодня костер, уже разгорелся очень сильно. Капец, что-то у нас очень разгорелось. Да, мы в последнее время что-то не можем контролировать, сильно разгорается. Вот мы уже тушили, сегодня как бы не пришлось. Так, ну все, мы собрали лагерь. Волга нас не отпускала в этот раз. Сегодня 5 раз начинался дождь. Мы вот такими перебежками по чуть-чуть, понемножку отсиживались в шатре. Я 5 раз шатер протирала. Потом в итоге опять, когда дождь прошел, плюнули, сырое все собрали. Будем выезжать, просушивать. Так, все, Денис моет ноги. Там вон соседи еще неделю тут будут. Соседи вообще молодцы, красавчики. Угу. Ну как? Шикарно. Если только не это. Не пятикратная фиаско? Да. Ну вот мы после сюда оставляем какое чистое место. Оно чище было, чем мы приехали, потому что я здесь Чище стало. с Екатериной. Не я здесь, а мы здесь. На протяжении 6 дней так вот ходили, там всякие там бумажечки там маленькие, которые уже там перегной какой-то собирали. Короче, мы просто в шоке с того, какие мы хорошие. Не, ну так общее впечатление. 6 дней мы же первый раз ездили. Как у тебя? Не почувствовались даже эти 6 дней. Да, мне кажется, спокойно бы месяц могла прожить. Да. То есть Вот. душ есть, туалет, все удобства. Да, холодильник есть, Да. освещение есть, музыку хочешь послушал, но в этот раз мы мало слушали музыку. Мгм. Вот. Природа, магазин, Родник. родник. Да. Да, даже женщина ходит, продает здесь пирожки Мгм. по утрам. Вот, поэтому В таких условиях можно, да, вот люди на Ну, 2 опять же- недели приехали, спокойно но опять живут. же здесь надо тоже понимать, что это надо очень сильно любить природу, чтобы так выезжать. Многим людям, им лучше в центр Москвы сходить У погулять. всех разные цели Да, выездов. да, Бывает да. просто кто-то хочет шашлыки пожарить, Да. кто-то побухать, кто-то... Да. Ну, у каждого своя цель. У нас же А другая, мы да? То все есть хотим. нам просто нравится именно вот просыпаться с утра в лесу. Ну и вообще, как мы тут спим, мы уже говорили, что просто без задних ног. И вроде, и многие спрашивают, а вам там не скучно? Чем вы... Мы все время чем-то занимаемся. То есть, нет такого момента. Слушай, Я говорю, вообще эти дни листались так, мы встали, тут какие-то туда-сюда дела все время, да? побегали, потом обед приготовили, вот Мгм. обед горячий приготовили, считай, Мгм. сели с тобой, ну там Мгм. как бы посидеть, буратины попить там все, вот. И все, такой бам, все, Да. день минус. Ну костер был каждый день. Да, хотя мы как-то один раз пытались его не жечь, но все равно. Костер был каждый день у нас в лагере. Так, начинается дождик, надо ускоряться, стульчик мне забирать, чтобы он не промок. Все, давайте с ним собираемся. Все, всем приятного просмотра, до новых встреч. Да, модный очень. Очень модный. Вот так. Ну, хотя бы так, блин. Ну что за огрызки? Блин, Просто... может штаны все-таки одеть? Нет, уже ты все. Все, всем пока, спасибо за то, что с нами. Подписывайтесь, ставьте лайк. Мы стараемся для вас. Скоро будет новый выпуск, и у нас будут обновочки. Берегите природу.